Натхнення. Олесь Станіславович довгий. Але він зараз трошки зайнятий. Можна секундочку його так, щоб він нас почув. Олесь Станіславович зайнятий тим, що е, я бачу, діти його обліпили. Він дуже-дуже любить дітей. і, Можливо, це є одна з причин, чому ми займаємося саме дітками. О! Олесь Станіславович, я бачу вас. что все от меня чекают, такие одного. Сказать, что на кинуться мы починаем у наших святых. А, але... если можно, я буквально два слова скажу, поделюсь своими впечатлениями. Я перед тем, как от... приехать к нашей сцене и к нашему уличному театру э, детскому, я... у меня была встреча на правом берегу, и я по дороге сюда проехал три площади, на каждой из которых стояла сцена э, с какими-то своими спектаклями. Одни треб... голодуют, э, одни голодуют, другие бастуют, третьи требует кого-то выпустить, четвертый кого-то посадить. И какой-то, ну, если честно, я стоя в этой пробке с, с, таким огромным, ну, я просто просил Боренькую по побыстрее доехать до той сцены, где никто никого не просит никакой ну, агрессии, где есть только доброта, улыбка, рад, там, где настоящее имеет значение, поскольку играют на той сцене дети. А дети, как вы знаете, Играют там, где добро побеждает зло, где исключительно радость и улыбки имеют значение. И я очень хочу, чтобы вот такие вот э, внутридворовые э, театры, в которые не нужно ехать, которые приезжают к вам, и эти сцены немножко ваше внимание и сконцентрировали на чем-то положительном, а не на том, что все хотят, чтобы мы смотрели, что исключительно раздражает и вызывает какую-то агрессию. Поэтому улыбки вам, радости, успехов и аплодисментов, аплодисментов побольше тем деткам, которые ваши, которые сейчас здесь будут для вас. Хорошо, еще хочу сказать, что мы можем с вами, как взрослые, построить любое здание, сооружение, детскую площадку, спортивную, но в жизнь, в любую детскую площадку или спортивное сооружение может, могут исключительно дети и хорошая атмосфера. Поэтому я надеюсь, что такие мероприятия позволят им еще больше между собой подружиться и, э, я не знаю, вдохнуть, наверное, что ли, дополнительную какую-то положительную эмоцию в настроение двора. Поэтому хорошего вам э, настроения и хорошего спектакля. Спасибо. Ми хочемо е, вам, вас запросити, щоб ви з Дніпровського району нікуди не переїжджали. Були завжди з нами. І це вам, і ваші дружині. Спасибі, Олег, за те, що ви робите. Дякуємо. Дуже дякую вам, Олеся. Дорогі батьки, у мене для вас, як завжди, коротесеньке прохання маленьких дітей.